Здравствуйте, мои дорогие друзья! С вами канал Аптека Рядом. Ваш фармацевт Елена советует вам, чтобы неправильно не лечить кашель, только он у вас начался, или вы заметили, что у вас заложен носик, першит горлышко или побаливает, правильно лечились, чтобы не допустить кашель. А что нужно делать? Первое. Лечим носик и горло, и кашля не будет. Увлажняем воздух. Проветриваем комнаты наши. Воздух должен быть в комнатах 18-22 градуса, не меньше и не больше. И эти советы подходят и взрослым, и детям. Не болейте, а если что, мой канал «Ваш домашний лекарь-аптекарь» с подробными видео.